Дедушка, Джано? где-то пожар. Ой, какие невнимательные люди. Кто-нибудь, наверное, чайник забыл выключить. Скажи, куда торопишься? Выключи чайник, потом иди по своим делам. Никаких пожаров, только безопасный отдых на природе с тактическим термоковриком для мангала и кострища. Больше интересных товаров в нашей группе в Telegram. Узнавай первым и рассказывай друзьям.